Всем привет, с вами Евгений, компания «Связь Стройдеталь», и сегодня мы находимся в городе Домодедово, где расположена еще одна производственная площадка нашей компании и где производится один из наших самых интересных продуктов – труба SSD Pipe. Эта труба используется в строительстве кабельнесущих систем для защиты электрического кабеля и кабелей сетей связи. В этом видео мы открываем цикл видеороликов о трубе SSD Pipe и познакомим с ней тех, кто о ней еще ничего не знает, а те, кто знают, узнают еще больше. Я расскажу об уникальности этой трубы, главных особенностях. Мы испытаем эту трубу на прочность и продемонстрируем, как с ней работать. Поэтому не отключайтесь, подписывайтесь на новые видео. Поехали! Труба SSD Pipe изготавливается здесь, в Домодедово, методом экструзии под высоким давлением. Производство осуществляется в рамках уникальных технических условий компании «Связь Стройдеталь» и строго соответствует требованиям ГОСТ-РМЭК. Для производства используется вот такое оборудование и самые современные материалы. У меня в руках вы видите отрезок трубы SSD Pipe 125 мм с внутренним диаметром 100 мм. Это одна из самых популярных и ходовых позиций. Также очень популярна вот такая труба внешним диаметром 63 и внутренним 52 мм. Всего в линейке SSD Pipe представлено 8 типа размеров от 50 до 160 мм. Если вы внимательно присмотритесь к этой трубе, то увидите, что поверхность трубы не просто гофрирована, а имеет форму непрерывной бесконечной спирали. Такая форма поверхности придает трубе определенные характеристики, которые и делают ее уникальной. Так в чем же уникальность? Дело в том, что труба SSD Pipe сочетает в себе несколько очень важных особенностей. И самое главное среди них то, что она одновременно и гибкая, и прочная. И это очень важно, потому что прочные трубы, представленные на нашем рынке, как правило, не гибкие, а гибкие трубы, как правило, недостаточно прочные. А труба SSD Pipe и гибкая, и прочная одновременно. И все это благодаря вот этой необычной спиральной форме. Если вдаваться в детали, то кольцевая жесткость у всей линейки трубы SSD Pipe составляет 22 кН на метр квадратный, или по-другому SN22. И тут все серьезно, без каких-либо преувеличений, потому что эта характеристика подтверждалась испытаниями независимых лабораторий. Такая кольцевая жесткость обеспечивает трубе высокую устойчивость к ударным, вибрационным и растягивающим нагрузкам. Надо отметить, что ближайший догоняющий нас результат, который демонстрирует гофрированные двухстенные трубы других производителей, всего лишь 12 кН на метр квадратный, и то только на трубе диаметром 110 мм. Интересно также и то, что по ГОСТ-РМЭК самое максимальное значение сопротивления сжатию у подобных труб может составлять 750 ньютонов. У вот этой трубы SSD Pipe 63 мм этот показатель равен 850 ньютонам, на 100 ньютонов больше. А вот у этой трубы диаметром 125 мм этот показатель равен 1300 ньютонам, а это чуть ли не в 2 раза выше требований ГОСТа. В гибкости трубы SSD Pipe можно убедиться на примере того, как она поставляется в бухтах. Посмотрите, как она скручивается. Минимальный радиус изгиба всего 4 диаметра. Я очень сильно сомневаюсь, что жесткую полиэтиленовую трубу можно так скрутить. Благодаря такой конструкции трубу можно приобретать не короткими отрезками по несколько метров, а большими бухтами. А самое главное то, что такая гибкость позволяет строить длинные и цельные участки трассы сложной конфигурации. Но на этом основные особенности трубы SSD Pipe не исчерпываются. И тут надо отметить, что труба весьма экономична. На производство такой трубы со спиралевидной конструкцией уходит не так много материала, как на аналогичные по жесткости трубы. А малый вес и большая длина в бухтах делают ее экономичной с точки зрения логистики и строительства. К примеру, масса вот этой бухты составляет 46 кг, а масса хризотил-цементной трубы такой же длины составит примерно 300 кг. Во время строительства кабельной канализации вы еще раз сэкономите, потому что для прокладки этой трубы не нужна какая-то специальная строительная техника, подъемники или краны. И даже какие-то высококвалифицированные специалисты не нужны, потому что труба монтируется очень просто и очень быстро. Поскольку длина трубы в бухте достаточно большая, количество соединений на кабельнесущей трассе минимально. Возьмем, например, эту же бухту длиной 48 метров стандартного диаметра. Для того, чтобы построить трассу длины почти 100 метров, понадобится 2 вот такие бухты и всего лишь одно соединение.
А чтобы построить такую же трассу из тяжелых ритил-цементных труб, потребуется 25 отрезков трубы и, соответственно, 24 соединения. А также потребуется подъемник для разгрузки и укладки этой трубы и огромное количество времени и ресурсов для монтажа всех этих соединений. Хочу добавить, что отрезки трубы SSD Pipe соединяются между собой очень легко и быстро вот такими вот резьбовыми муфтами. Муфта предварительно навинчивается на спиральную оболочку одной из соединяемых труб, а после стыковки муфта навинчивается уже на первую трубу. Выглядит это следующим образом. Накрутили, вот тут у нас выступает труба. Немного опускаем, подсоединяем и накручиваем примерно 3 витка. Раз, два, три. Готово. Супер. Такое соединение имеет максимальную прочность и гарантирует целостность системы. Мы проводили ряд испытаний этих соединений на разрыв, и эти испытания показали очень хорошие результаты. Например, вот такая муфта для трубы диаметром 125 мм показала результат 510 кг силы на разрыв. У нас на канале есть несколько видеороликов с испытаниями муфт для труб разного диаметра. Вы можете посмотреть их. Так, что у нас про герметичность? Герметичность такого соединения IP54. Но на самом деле вообще непонятно, как можно применять этот параметр к трубной продукции. Но так как иные производители этот параметр ввели, то и нам приходится его также учитывать. Итак, IP54. Так вот, все то, что я перечислил раньше, существенно влияет на скорость работ, трудозатраты и на стоимость строительства кабельной канализации. И труба SSD Pipe здесь выглядит очень привлекательно. Итак, про что же я рассказал? Гибкость в совокупности с прочностью, экономичность, простота монтажа и укладки, необходимая длина трубы, надежное муфтовое соединение. Сюда обязательно нужно добавить еще долговечность и химическую стойкость, потому что труба изготавливается из полимеров и устойчива к агрессивным средам, а расчетный срок службы составляет более 50 лет. Можно сказать, что эта труба вечна. Также нужно добавить про простое и надежное соединение со смотровым устройством. У нас будет отдельное видео по аксессуарам к этой трубе, и мы это соединение обязательно покажем. Ну и напоследок, это конструкция трубы. Такая конструкция с увеличенным шагом между витками позволяет песку полностью заполнить пространство между ними, тем самым усиливая систему. Ну а с внутренней стороны те же витки накапливают грязь и ил, оставляя поверхность протяжки чистой. Нам очень многие задают вопрос: труба не двустенная, легко ли протягивать в ней кабель? Ответ – да, легко. У трубы на самом деле достаточно низкий коэффициент трения внутренней поверхности, и в следующем видеоролике мы подробно расскажем и покажем, как осуществляется протяжка кабеля в этой трубе. Поэтому подписывайтесь на наш канал и не пропустите следующее видео. Итак, что же я хочу сказать в итоге? Труба SSD Pipe – это очень хороший компромисс между прочностью и гибкостью, и просто отличная альтернатива всем имеющимся на рынке трубам. Более подробную информацию о ней, а также ее стоимость и характеристики вы сможете узнать, если перейдете по ссылке в описании. Ну и на этом все. Ставьте лайки, оставляйте ваши вопросы в комментариях, ну и главное, оставайтесь на связи.